Нижние постоянные резцы плотно прилегают друг к другу. Зуб 3.1 имеет небольшой поворот. Между молочными зубами на верхней и нижней челюсти промежутки отсутствуют, что свидетельствует о том, что для постоянных зубов, которые гораздо больше по размерам, чем молочные, места не хватит. Бугры молочных зубов к этому возрасту истираются. Это норма. Кстати, иногда дети скрипят по ночам зубами, и родители обращаются с такой жалобой. В период сменного прикуса это норма. Все бугры молочных зубов должны подвергнуться истиранию для формирования прямой скользящей окклюзии. Это необходимо для правильного формирования височно-нижнечелюстного сустава.